Это не ретроспектива художественной жизни, скорее мозаика нашего времени. В двух залах Республиканской галереи работы художников за последние 5 лет. На экспозиции представлены все виды изобразительного искусства. Но, по словам экспертов, уровень разный. Это связано с возрастом художников. На юбилейной выставке, как говорится, и старый млад. Те, кому за 80 и немного за 25. Картины глубокие и эмоциональные. И большинство выставляются впервые. Сегодня возвращается большой стиль, а социальная и политическая тема в метафорических образах. А вот библейские мотивы. Ими в 90-е пренебрегали. И сейчас вот удивились, когда мы отбирали работы в мастерских, удивились, как много вот обращаются художники к этой библейской теме. Причем поколение 40-х годов, 70-х даже. Эта тема, видимо, правда, она такая спасительная, удивительная. И Филипповский замечательный, Новгородский Спас. И если поговорить Анатолий Пунигов, и светоносные работы. В 1943-м в целях развития в Коме АССР изобразительного искусства было решено организовать Бюро Союза советских художников и включить в бюджет расходы на его содержание. Первым председателем был утвержден Валентин Поляков. По словам художников, в дистанции в человеческую жизнь Союз перетерпел разные этапы. Сегодня, скорее, он переживает ренессанс. Организация пополняется молодыми художниками. Удивляют и мэтры. В этом году армия пополнилась скульптором Анатолием Неверовым. Вот такая вот разность, это интересно, это такой вот микс, который, такое столкновение, точнее, наверное, скорее всего, такой диалог среди профессиональных художников, которые прошли путь, уже выработали свой стиль, манеру, и художники, которые только в неком таком предчувствии этого большого пути, выбранного пути. За стиль и дизайн юбилейной выставки отвечают студенты колледжа искусств. В инсталляциях, окнах мастерских ушедшие художники. Впервые за 30 лет Союз художников подготовил каталог выставки. В нем все об авторах и репродукции работ. Скульптор Владимир Рохин в организации более полувека. Его новая работа из дерева, специально для этой выставки. Где-то 22 сантиметра в диаметре основа была, вот, а потом я нарастил, вот, сейчас техника позволяет, клей нормальный, вот, склеиваешь там по частям, и на юбку, в частности, много накладных таких вот, пластин деревянных. Вот. Ну, а сама елка тоже. Вот, чтобы она выдержала, так сказать, жизнь, нагрузку, перевозку, я сварил из стержней, вот, арматурного железа, ну и отделал деревяшкой. «Союз-75» – не единственная выставка к юбилею. В разных пространствах города открылись и персональные – у Кислова, Размановой, Филипповского. А это станет своеобразным прогоном, испытанием зрителей перед другой большой выставкой. Работы будут показаны на российском севере. Пройдет она осенью в Мурманске. Анастасия Тюрина, Павел Люлянмин, телеканал Юрган.